Я Наум Соколовский. Стихотворение «Я лежу на земле». Я лежу на земле, населенной дураками, такими, как я, на высокой траве, на зеленой, у преддверия небытия, в небе звездная Кассиопея, облака совершают круги, отсырела моя портупея, отплясали мои сапоги. В этой жизни смешной и короткой зарекался я лезть на рожон, но убит я под Ясногородкой, украинской пулей сражен. Надо мной в лейтенантских погонах, над пробитой моей головой, скорбных маршей своих похоронных не сыграет оркестр духовой, не споют обо мне ораторий, не помянут в прощальных стихах, отнесут в полевой крематорий и развеют по ветру мой прах. Разнесутся печальные вести, и я вижу иную судьбу. Мертвым грузом под номером 200 привезут меня к маме в гробу. А сейчас на земле через силу я спрошу безо всяких обид нашу родину, нашу Россию. Дорогая, за что я убит?